Три кота и Сережка. У Сережки три кота. Но он же добрая душа. Все коты пришли к нему, непонятно почему. Первый — черно-белый кот, долго мялся у ворот. Он котенком был тогда, ну как не взять к себе дитя? Пожалел его Сережка. Ведь он же был такая крошка, взял кота к себе домой. Котик вырос золотой. Ловит в доме кот мышей, любит всяких малышей. Помогает там и тут, хоть в душе хитер и плут. Рыжий котик, светлый лучик, подбирал к Сережке ключик. Он в коровнике сидел, ненужный, грязный и не ел. Сережка, добрая душа, взял и рыжего кота. Накормил и напоил, уши, носик подлечил. Черно-белый кот мышкует, лучик мышек сортирует. Мелких сразу отпускает, а взрослых сказками стращает. На горе растет зерно, вот вам дверь, а вот окно. Времени прошло немножко, как-то раз ушел Сережка. Вечером домой пришел, снова котика нашел. Ушки у кота висят, глаза сапфирами горят. Полосатый, серый, тихий, с ножей бы с сыном барсучихи. И сказал котам Сережка: это тоже наша кошка, вы его не обижайте. И к хозяйству приучайте. И с тех пор живут в сторожке три кота и сам Сережка. Вечерами вчетвером смотрят бабушкин альбом. Рыбку кушают, сметану, в горелке скачут по дивану. В мире нет семьи дружней, милей, надежней и добрей. Thank you.